Всех приветствую на моем канале. Мы продолжаем. Просто хотел показать сборку, так скажем, того, что будет толкать саму гильзу. То есть вот решил поставить вот такую вещь. Можно поставить подлиннее. То есть что я хотел именно показать. То есть тут можно не мудрить, то есть не ставить там какие-то рычаги, а можно просто вот так поставить подлиннее болтик, поставить пружину, затянуть гайкой и потом просто пальцем толкать вот таким вот образом. Хоп, и все толкнули, и будет выстрел. Как тоже есть какой-то подствольник, где пальцем нужно толкать вот эту часть и все. То есть нажимать не надо. То есть мы можем самое простейшее сделать таким образом. То есть собрали. Вместо курка и сложных механизмов ставим подлиннее болтик, пружину, который будет просто обратно заталкивать сам боек, так скажем. Ставим гильзу, то есть нажали, оделся, все, и толкаем. Вот таким вот образом. И все. Пам. Во. То есть все. Тут просто нужно подлиннее и более чтобы можно было толкнуть. Все, а потом хоп, уходит. Вот, можем сделать таким вот образом. Либо сейчас будем делать механизм, который нажимаем. Вот, например, нажали. Тут какой-то коромысло толкает вот эту часть, так скажем. Вот сейчас будем думать. Можем все-таки найти длинный этот болт и пальцем, чтобы толкать и все. Ну, продолжаем. Ну, всех приветствую. Мы продолжаем. Я замучился. Как я говорил, у автора файл идет вот из двух таких вот частей. То есть вот рукоятки этот. Но я как говорил, если у кого-то есть блендер, ну или программа для того, чтобы что-то исправлять, то вот это нужно сделать отдельно. Из-за того, что вот эта часть не отдельно, было трудно сейчас что-то делать. То есть я пытался так и сяк, что только не пытался, но короче... Я поставил пружину сильную, чтобы не было случайных нажатий. Тем самым ничего не получается здесь сделать, чтобы такого Надо придумать, что делать. Но я уж все равно, что вас не задерживать, сделал вот такой простенький Я это еще доработаю, наверное. Ну вот. Получился курок вот такой сбоку. Но это можно еще сейчас согнуть внутрь немножко поставить, чтобы она так не выпирала. Но тем самым вот идет нажатие. То есть остается нам сейчас закрепить вот эти две части между собой. Также у нас идет гильза. Вставляем, как обычно, нажимаем. То есть вот здесь нужно будет закрепить. Нажали, все. Гильза никуда у нас не уходит. И нажимаем на курок. Все. То есть вот здесь нужно будет сильнее закрепить, что вот и выстрел произошел. То есть в принципе мы собрали. Но я говорю, чтобы механизм был хороший, рабочий, нужно здесь вот это отдельно сделать. Потому что здесь я что только не пытался. Здесь нужно либо сидеть сейчас что-то делать. У меня такого мастерского нету. Ну, нужно что-то резать, какие-то пластины, додумывать мелкие части. Но здесь я вот самый быстрый сделал вот такой вот. Все нажимается, а так можно коромысл сюда поставить, и здесь все додумывать надо, просто из-за того, что вот это не в сборе, а не разборе, немножко трудновато. А когда вот как здесь показано, вот автор все-таки выделил, что вот эта вся часть может разбираться, если можно будет отдельно, то можно будет сперва собрать все на нем, а потом вставлять сюда все. А так вот, в принципе... Остается сюда сейчас ставить что-то. И трубу какую-нибудь. Тоже от ПВХ трубу, наверное, можно приклад. Но я хочу как оставить как просто вот такой ручной, как пистолет-гранатомет. Так будет уже ручной гранатомет. То есть трубу сюда поставить. То есть соединить эти две части накрепко. И все. И додумать вот это, чтобы было более аккуратно. Ну. Продолжаем.